воздуха выхлопными газами. Ущерб природе. Каждый автомобиль выбрасывает в сутки 3-4 килограмма угарного газа, а также азот, серу, сажу. Сжигание нефти и газа может выбросить в атмосферу столько углекислого газа, что Земля начнет перегреваться и начнется парниковый эффект. Выхлопные газы повышают в атмосфере токсичные вещества, и над городом может быть смог. Ущерб человеку. Выхлопные газы снижают уровень кислорода в воздухе. Сжигание 1 литра бензина требует 200 литров воздуха. Это больше, чем человек выдыхает за сутки. Выхлопные газы двигателя выбрасывают в атмосферу. В воздух попадает цинк. Это сильные токсины. Пожилые люди и дети очень чувствительны даже к маленьким дозам таких веществ. На одного жителя приходится больше 100 килограммов загрязняющих веществ ежегодно.